не понравилась картина. А мне очень. Правда, в конце мне было жаль этого человека. Жаль его, а чего бы вы хотели? Чтобы он женился на девушке? Он в самом деле немного страшен. Однако он не настолько плох. Просто нуждается во внимании. Ему нужно было почувствовать себя любимым, желанным. Интересная точка зрения. Господи, вы чувствуете дыхание метро? Разве не приятно? Приятно холодит лодыжки, не правда ли? Так чем бы вы хотели заняться сейчас? Не знаю, уже довольно поздно. Ну, не настолько. Завтра у меня сложный день, так что мне нужно выспаться. А что особенного завтра? У меня съемки на телевидении. Я же вам говорила. Час Дезлдент. О, смотрите, еще один. Подумать только, паста Дезлдент. А ведь я никогда ее не пробовал. Вам непременно надо попробовать. Хорошая паста. Я и сама ей пользуюсь. Значит, рекомендуете? Я имею в виду по-дружески. Конечно. Она, правда, немного дороже обычной, но 8 из 10 стоматологов Вы говорите, как в рекламе. Если бы я верил каждой рекламе, которую слышу. этой можно верить. Так как вы там говорили? Он никогда этого не узнает, потому что мое дыхание остается свежим благодаря Дезлденту. В самом деле. Это правда. Я вам докажу. Ну что? Вы не поверите, но вам удалось восстановить мою веру в рекламу. Вот видите? Однако, прежде чем сделать свой выбор, мне нужно быть абсолютно уверенным.